Это попытка преступников воспользоваться ситуацией в стране, использовать больную тему на данный момент в нашем обществе о том, что нужно помогать оточникам, помогать армии. Ну и, к сожалению, находятся такие люди, которые на этой теме спекулируют и наживаются, скажу, простым, обычным, всем понятным словом. Пошли правильным, законным. И самым быстрым путем это совместная работа органов власти и правоохранительной системы. Заявление было принято в ГУМП Днепропетровской области. Дальше пошла оперативно-следственная работа. В результате которой нами было установлено три человека, которые занимались схемой, обращались от имени руководителей областной администрации с просьбой оказать финансовую помощь, предоставляли счета, телефоны. То есть с их стороны шла красивая игра, но, к сожалению, на такой больной теме. Нам удалось установить этих лиц. Сложность была в том, что они действовали из города Киева и Киевской области. Но, скажем так, преступники сейчас уже на расстоянии на больших расстояниях с помощью интернета, платежных карточек работают, мы стараемся не отставать. Ну и результат конкретно данной проведенной операции говорит о том, что это у нас получается. Было задержано три человека. Сумма на данный момент ущерба, который был нанесен, более полумиллиона гривен. Ну о а окончательной сумме сейчас рано говорить, потому что а, сейчас мы понимаем около 40 эпизодов, притом это не только Днепропетровская область, мы сейчас знаем о, о Одессе, Одесской области, Харьковская, Львовская, Киевская область. Это то, что пока на данный момент э, люди выходят к нам на связь э, и э, озвучивают свои проблемы на данный момент тесно взаимодействуем с правоохранительной Одесской области. У них там тоже есть ряд потерпевших. Были эпизоды преступной деятельности данных товарищей. Взаимодействуем с ними. Ну и в результате значит, предъявлена им педозра, и они заарештованы по статье 190 совместными усилиями правоохранительные органы, администрации Бабушинского суда и общественных наших организаций имеем такой итог. Преступники находятся в СИЗО.